Первый миф, который пишется в комментариях, что двери так никто не ломает, приезжает какой-то дядя с зоны, то есть что-то там поковырял, там вырвал волос там с бороды, то есть покрутил, то есть открыл. Для людей, которые дружат с головой, я думаю, они поймут и для них все станет ясно. Не зря я держу в руке цилиндр, это цилиндр EVMCS, який буде установлено вот в эту тряпку можна тюнінгувати ці двері дуже багато. Є народу, котрі скажуть, давайте ми вам поміняємо замочок, поставимо бронезахист, ви даєте їм роботу, ви платите за ці всі штучки, вони реально дійсні. але в дверях потрібен комплексний захист. Так вы захиститеся только от маленького процента злодюжи, которые работают с Взять дуршлаг и попытаться в нем затыкать отверстия. Просто не хватит пальцев или в данном случае денег, для того, чтобы заткнуть все отверстия на этой двери, чтобы она была не как решето. Аналогия с автомобилем. Если поставить на Запорожец колеса с шинами от Формулы-1, от этого Запорожец ну, вообще ни на сколько не поедет быстрее. Более того, это большая будет нагрузка на трансмиссию, больше нагрузка на двигатель. или по сути, запорожец он просто выйдет быстрее из строя, как и с этой дверью. Если на нее начинать налепливать усиление металлом, какие-то защиты, броненакладки, ставить большого формата замки, вот это место, это будет самое мощное место в этой двери. Бить в самое мощное место никто не будет. Где-то потянут с другой стороны, и эта дверь просто либо с проема выпадет, либо с петлевой стороны это вырвать. Должен быть баланс между защитой, между интеллектуальным взломом и защитой от физического воздействия и при этом все это должно иметь баланс финансовый, то есть это должно иметь примерно одинаковые вложения в защиту от физического интеллектуального взлома. Но все это можно получить только благодаря тому, если обратиться к людям, которые имеют в этом компетенцию, компания, которая имеет возможность это изготовить, компанию, не которую будет учить заказчик, как ему сделать дверь, потому что защита именно двери это уверенность в том, что когда вас в лучшем случае не будет, никто не попытается это все поломать. В худшем случае это может быть так, что вообще заказчики могут находиться дома и просто кто-то ее вырвет. Я представляю этот шок и вообще состояние людей. Не стоит даже и близко тех вложений, которые можно раз вложить в одно хорошее изделие, которое будет служить 15, 20, 30 лет, или же жить за открытой дверью, как вот в данном случае вот такой экземпляр. Пять лет такая дверь не прослужит. Через три года у нее уже начнутся деформации поводки, выход из строя замков, трата нервов, это трата денег на аварийное открытие. Поэтому обращайтесь к профессионалам, людям, которые в этом разбираются, доверяйте ваши деньги, чтобы они распорядились ими по назначению.